Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем эту тему о взаимоотношениях. Для того, чтобы иметь успешные взаимоотношения, еще один ключ, о котором мы будем говорить сегодня. Если вы действительно хотите, чтобы сохранить хорошие взаимоотношения в коллективе и в обществе, очень важно не переходить на личность, когда вы разбираетесь в какие-то дела. То есть не переходите на личности. То есть, допустим, если Саша делает что-то плохо, или он где-то ошибся, я должен разбираться в этой ошибке. Конкретные дела, конкретные случаи. Я говорю об этом случае, но я не указываю при этом на его как личность, что он плохой. То, что человек, допустим, в чем-то спотыкался или спотыкнулся, не обозначает, что он плохой. Потому что, может быть, в этом деле он плохо сделал, или у него не получилось, или он ошибся, или он не такой. Но есть в других местах, или в других делах, где он нормальный человек, где у него все хорошо идет. Поэтому, когда мы разбираем дела, очень важно, чтобы мы разбирали конкретные случаи, чтобы мы разбирали конкретные дела и не ставили клеймо на человека. И когда также нам делают замечания, очень важно, чтобы мы принимали эти замечания не на свой адрес, или не в свой адрес, не на свой счет, что вот это все на меня нападают. Это не обязательно, что на вас нападают. Может быть, они стараются указывать на какие-то ваши дела, которые неправильные, на какие-то вашу ошибку. Это не обозначает, что вы плохой. Нельзя принимать замечания или какие-то исправления в свой адрес или на свой счет, что вот это все на меня, я плохой. Нет, это не плохой. И важно научиться отделить человека от его поступка. Бог так делает. Бог любит человека, что бы он ни делал. Бог любит его, но он осуждает его дела. То есть важно, чтобы мы тоже научили взаимоотношения отделять человека от его поступка. Мы осуждаем поступка, мы осуждаем грех, но мы любим человека. То есть мы отделяем человека от дел. И мы поэтому не указываем пальцем, мы не обвиняем человека, и мы не ставим клеймо на людей. Мы наоборот осуждаем и обличаем дела плоти, но мы наоборот любим человека. Итак, не принимайте замечания в свой адрес, в свой счет. Не держите обиду на людей, потому что вам делают замечания. Потому что это не значит, что вы плохой. Это просто значит, надо что-то менять. Вот,